Всем привет! Вы на канале Хижина Рыбака. Сегодня я расскажу о том, где можно поймать карася. Первое – это небольшие омуты. Там часто бывают караси. Второе – небольшие заливы рек и озер. Следующее место у самого дна реки. И последнее сегодня место и самое частое – это озеро. Ну вот и все. Подписывайтесь на мой канал в YouTube и Телеграме. У меня много интересного. Всем пока!